Всем привет, мои дорогие друзья, и снова с вами Никита Черных. И в этом данном ролике мы будем разжигать зимой, у нас по крайней мере зима, будем разжигать костер, вот. И летом мы будем, вот речка, летом вас ждет очень много видео про... с этой речкой. Вот. Немножко сложно было. И, ну, все, погнали. Так, дорогие друзья, вот начало нашего костра. Вроде разгорелось. Мы тут так мучились собственными руками. Ждите продолжения. А что говорить? Идиот! Итак, наши дорогие друзья. Давай все. Дубль 2. Я не могу, блядь. Давай все. Итак, наши дорогие друзья, у нас не удалось... Саня, блядь, хорош, сука. Дубль 4. Итак, наши дорогие... Надо, блядь, отсядь. Как все было, ебать. Давай. Раз, два, три. Дубль 5. Итак, дорогие друзья, блядь. Костер тлеет. Давай. Итак, наши дорогие друзья, получилось такое видео. Ну, такое видео мы не планировали. Костерчик у нас не получилось развести. Извините, что так ржали в конце. Просто что-то смешинка в рот попала. Вот и все. А может водка? Ну, может и водка, короче. Шучу, мы за ЗОЖ, мы Да. не пьем. Вот. И подписывайтесь на канал. Особенно на мой и на Сашин. Это мой друг. Пропиарю его. Вот. Ссылочки все будут в описании. Добавляйтесь ко мне в друзья ВКонтакте. И к Сане тоже добавляйтесь. Короче, всем пока.